Я пришла поделиться с вами новостью о том, что у нас появился подарочек для вас в виде нового пекарского калькулятора, где вы сможете переводить мои рецепты из пекарского процента в граммы. Ссылку оставляю дальше, буду ждать вашу обратную связь. И потренироваться как раз-таки вы можете на последнем рецепте из этого профиля. Там очень вкусный пшеничный заквасочный хлеб с семенами льна.